сегодня находимся в садовом товариществе Авиатор. Авиатор. Хотим вам представить дом в продаже. Двухэтажный дом площадью 240 квадратов. И немножко прокомментирует этот объект недвижимости на рынке. Один из лучших экспертов города Днепра и Дмитриев. Я хочу сказать, что дом это находится в районе Золотых Ключей. Очень удобный подъезд, Вокруг расположения дачного кооператива находятся и супермаркеты, и заправки, и подъезд удобный, и подъезд непосредственно к самому дому асфальтированный и широкий. Когда мы попадаем в этот дом, то у нас два у него входа. Один непосредственно через калитку, а другой на машине мы заезжаем под навес этого дома. Дом очень теплый. Почему я говорю очень теплый? Потому что стены его сделаны из ракушника и плюс они к тому же утеплены пенопластом где-то 15 сантиметров. Поэтому затраты на его обогрев минимальны за счет того, что он работает как термос. Система отопления какая? Система отопления электрическая. Даже нет. Здесь комбинированная система отопления: это твердотопленный котел и электрокотел. Более того обогрев непосредственно самих помещений осуществляется за счет теплого пола. А на втором этаже комбинировано и теплый пол, и батареи. Сколько спален? На какую семью рассчитан дом? Дом – прекрасное место именно для семьи, в которой, ну, скажем так, двое, один-двое детей. Потому что в самом доме три спальни на втором этаже. Это чисто, как говорится, хозяйская зона. Здесь есть спальня для родителей и две спальни для детей. Ну, а также, конечно, кладовая и сансанузы. А на первом этаже это чисто гостевой, хотя там помимо санузла, столовой есть еще комната, которую можно использовать либо как спальню, либо как кабинет. И на сегодняшний день немаловероятно, потому что дом это строился очень надежно и капитально, и у него есть еще третий цокольный этаж, который глубокий, надежный отапливаемый и более того он с ремонтом на цокольном этаже у нас находится помимо топочной спортивный, ну скажем так, назовем кинозал кинозал, спортзал вот, и дополнительные вспомогательные помещения отлично, а что по поводу территории, расположено бассейн, баня да участок у нас где-то порядка 10 соток и на участке для комфортного проживания имеется бассейн. Кстати, бассейн отапливаемый. Две беседки, одна из которых с мангальной зоной. Гостевой дом, в котором можно либо отдыхать, потому что там есть и кухня, и место отдыха. И рядышком возле этого дома находится баня. То есть можно, скажем так, отдыхать в домике и получать процедуры в бассейне, в этом, и в бассейне, и непосредственно в самом, самой бане. Супер, Иварь. Спасибо вам большое. Очень познавательно. Приходите.